Всем доброе утро из пасмурной Японии, с вами Тори-чан. Знали ли вы, что японцы едят рапс? И я имею в виду сейчас не рапсовое масло, как правильно, а имею в виду, что японцы едят рапс как растение, сырым. Я лично увидела рапс сырым, чтобы продавали в магазине, как обычный салатный лист, только с переездом в Японию, поэтому не знаю, это только японская фишка или нет. Если нет, и в стране, где вы живете, тоже едят рапс сырым, жду от вас комментария, значит я это узнала только вот когда переехала в Японию, но мне показалось, что это очень интересно, и это очень вкусная вещь, вкусный овощ, лист, что это, неважно. И сегодня мы поедем на рапсовое поле в Японии, где можно самим собирать эти листья, точнее цветы, и готовить из них. Поэтому идемте. В Японии не редкость, когда поля выращивают прямо в городе. Это всегда интересный контраст, когда пейзаж за окном меняется с небоскребов на рисовые поля. Сегодня я еду в город Итошима, который известен своими фермерскими овощами. Он находится всего в 30 минутах на поезде от города Фукуока. Вот мы и приехали. Тут такая деревня японская. В таких маленьких городах без машины жить очень трудно, поэтому от станции до поля я иду пешком. По пути яхты стоят. Здесь недалеко есть небольшой порт, поэтому там многие люди, думаю, плавают оттуда на яхтах. Вот такие вот Ямаха много стоит, довольно новенькие на вид. Давайте здесь перейдем. Красота, горы, маленькие домики. Не скажу, что я бы хотела жить настолько в деревне. Здесь нет больших магазинов, скорее всего, больниц и так далее. Но приезжать в такие места иногда очень даже весело. Красота, чистота. Как же я люблю такие домики. Чем вам не Швейцария, только Япония. О, сакура уже цветет. Смотрите, вдалеке уже видно поле рапса, к которому мы идем. Вот это желтенькое, это оно виднеется. В таких небольших городах не редкость иметь свой огород, где японцы часто выращивают брокколи, капусту и много лука. Лук, и здесь тоже выращивают лук. Здесь какие-то теплицы, но, судя по всему, внутри выращивают лук, как мне кажется, отсюда. Не могу понять, почему везде выращивают сплошной лук. Неужели так много лука в Японии едят? Здесь находится вот такой Farmers Market, магазинчик с продуктами от фермеров, фермерские овощи, рыба, все что угодно. А здесь с этой стороны находится рапсовое поле, огромное. Как красиво! Сюда многие японцы приезжают пофотографироваться в рапсе, потому что можно вот так вот свободно в поле гулять, фотографироваться. Идемте внутрь, зайдем. Даже байкеры фотографируют рапс. Тут есть вот такая тропинка. Можно по ней пройтись и зайти внутрь. Вот такая красота внутри поля, цветки рапса, горный пейзаж. Жалко, сегодня немного не повезло с погодой. Утром было очень солнечно, но пасмурно стало, пока я сюда доехала. Но все равно очень красиво. Это
очень популярное место в Японии для фотосессий. Японцы приезжают сюда фотографироваться для инстаграмчика, фотографируются парочками, детей своих фотографируют, питомцев, мотоциклы фотографируют на фоне рапса и так далее. Здесь можно вот так вот свободно ходить, что довольно большая редкость в Японии, где много разных правил. Поэтому японцы такое любят, и девочки, студентки, видите, фотографируются, им нравится. Также здесь можно не только фотографироваться, но и собирать ростки рапса в еду, которую японцы используют. Как я говорила ранее, японцы не только используют рапс для изготовления масла, но и едят молодые ростки цветов рапса. Они чем-то похожи по вкусу на молодую брокколи. Это очень вкусно. И здесь можно за 100 йен получить кулек, в котором можно собирать ростков рапса столько, сколько вы сможете их запихнуть. А это где-то грамм 500, что намного дешевле, чем если покупать рапс просто в магазине. Несколько лет назад я уже снимала здесь видео для моего другого канала Tori's House, где я делаю атмосферные видео Японии без слов. И это место такое же невероятное, как и было 2 года назад. Здесь очень приятно снимать видео и просто гулять. Ну что ж, идемте внутрь, посмотрим, что сегодня есть от японских фермеров. И, возможно, мы купим что-то сегодня на ужин приготовить. Выбор в таких фермерских магазинах намного меньше, чем в супермаркетах, поскольку здесь продают только овощи и фрукты с местных ферм. Здесь есть как непонятные японские овощи, так и более привычные, как картошка, морковка, лук, шпинат, брокколи в Японии очень популярна. Из необычного вот эти непонятные палки – это гобо, корень лопуха. Это растение цивабуки, а это нанохана, те самые бутоны рапса. Это васабина, острые листья, родственники горчицы. Также Итошима знаменит своей свежей зеленой спаржей, сейчас как раз сезон. Также есть рыбный отдел со свежевыловленными морепродуктами. Обычно в японских супермаркетах рыба продается уже разделанная на кусочки, часто уже в приправах. Здесь же можно купить свежую целую рыбу, разные моллюски, свежие кальмары, выловленные этим утром в ближайшем порту. Это все кальмары, они даже не в холодильнике, а просто на полке. Итошима знаменит своими устрицами, поэтому их тоже большой выбор. Свежий, скорее всего, еще даже живой морской огурец. Это может быть вкусно, но это, пожалуй, мой топ самой странной японской еды. А также большой выбор свежих водорослей. В японской кухне их используют в салатах и супах. Выбор рыбы тоже большой: полосатый тунец, рыба исаки, красный морской лещ, плоская рыба магочи и даже мясо кита. Да, японцы едят китов. Нет, в Японии не едят дельфинов. На этой голубой наклейке на упаковке написано «для сашими», что значит, что можно есть эту рыбу даже сырой. Тут даже продается селедка, редко вижу ее в обычных магазинах. И да, ее тоже можно есть сырой. Ну что ж, я купила свежие овощи и рыбку, мне даже ее уже разделали бесплатно. Поэтому поехали домой, что-нибудь приготовим уже как раз, пока доеду, будет и ужин. Я вернулась домой, и, видимо, у кого-то здесь поздний обед или ранний ужин. Сейчас покажу, что я купила. Васабина – это такое японское растение, слегка острое, как и сам васаби. 120 йен за такой вот большой пакет, 160 йен за вот такой большой качан брокколи. Это очень дешево. Нанохана – это тот самый рапс, аспара или же спаржа, 130 йен за вот такую вот пачку. Вкусно пахнет. Ага, ты рыбу учуяла. Окей, даме. Нельзя. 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 Нельзя.
Также я купила рыбу, 2 маленьких морских леща, а также 3 небольшие селедки. В Японии селедка очень редко продается в магазинах, поэтому я была рада ее найти. Можно будет ее засолить. Соленая селедка в Японии не продается. Счастье! И мне, видите, вот так вот ее разделали. И все это мне вышло на 1874 йены. Ну что ж, давайте готовить ужин, пока тут кое-кто не съел мою рыбу. Из продуктов, что я сегодня купила, я решила приготовить на ужин спагетти с нанохана рапсом, а также креветками. Это довольно популярное японское блюдо, вафу-паста, паста в японском стиле. Также салат с васабино и спаржей. Простой, но вкусный, как раз для весны. А также замариную селедку и пожарю морского леща. Не думаю, что кому-то очень интересен рецепт, как засаливать селедку на канале о Японии, но все же 1 столовая ложка соли, 1 столовая ложка сахара, добавляем 600 мл кипяченой воды комнатной температуры, добавляем горошинки черного перца и лавровый лист. Как раз у меня во дворе растет лавровое дерево. Удобно. Лавровый лист можно использовать и свежим, но лучше подсушить в микроволновке, так он будет более ароматный. Нани, что? Хотите рыбку? Как пахнет рыбка? Также, поскольку этого морского леща можно есть как сашими, то есть с сырым, хочу этот кусочек превратить в сашими, как в магазине продается. Но для этого нужно отсюда достать косточки, потому что хоть его так красиво и порезали, но внутри все еще есть вот такие вот небольшие косточки. И их вот так обычно пинцетом специальным достают. Можно использовать обычный пинцет для бровей, но желательно, который вы не используете для лица, иначе у вас потом брови будут пахнуть рыбой или наоборот. Для начала несколько секунд отварим цветы рапса, сливаем кипяток и промываем в холодной воде. Для спагетти на оливковом масле обжариваю чеснок, добавляю перец чили, добавляем креветки и жарим до готовности. Посыпаем солью и перцем на вкус и добавляем рапс. Перед этим его нужно хорошо отжать от воды. В конце добавляем отваренные спагетти и хорошо перемешиваем. Этот рецепт японских пепперончино спагетти наш любимый. Вместо рапса можно использовать брокколи или спаржу, получится также вкусно. Кстати, у меня есть целое видео о японских спагетти с интересными рецептами. Салат из васабино – одно из моих самых любимых весенних блюд. Васабино звучит так, как большой корень васаби, васабино, но по-настоящему в японском языке на – это лист, поэтому васабино, лист васаби. Не думаю, что это в реальности родственник васаби, хотя кто знает. Но по вкусу чем-то похоже на смесь редиски и рукколы, как по мне. Можно не резать, а вот так вот порвать на небольшие кусочки. Для салата спаржу я порезала и слегка отварила. Васабино, спаржа и мини-томаты можно использовать что угодно, а для заправки я буду использовать васаби, майонез и оливковое масло. Все на глаз. Можно без васаби, кто не любит слишком острое. Морской лещ подходит для любого рыбного блюда, его можно подавать с соусом тартар или обжарить в кляре, но сегодня я использую очень свежую рыбу, которую будет достаточно просто обжарить на оливковом масле с солью и перцем. Для сашими рыбку я тоже слегка обжарю.
Оливковое масло, соль и розовый перец сочетаются с сашими не хуже, чем соевый соус. Готово! О, это выглядит очень вкусно. Немного пережарила, но в принципе неплохо для первого раза. Декитайо бамбуха. Уи. Вот такой у нас сегодня простой ужин, смесь европейской и японской кухни из местных овощей и рыбы. У нас есть нормальный стол, где мы обычно обедаем и ужинаем, но когда хотим смотреть ТВ, я хотела сказать, проектор, что-нибудь фильм, то мы едим здесь. Breaking Bad. 4 раз пересматриваем. Итакимас. Тай. Мне часто в комментариях пишут, что мы очень мало едим и японскими порциями не наестся. Да, мы очень мало едим, даже по японским меркам. Но это потому, что мы маленькие и ведем малоподвижный образ жизни, поэтому нам этого хватает. Но я знаю японцев, кто готов есть борщ или рамен кастрюлями, поэтому у всех по-разному. Надеюсь, что вам понравился сегодняшний влог. Всем спасибо за просмотр. Всем пока!